Покровський напрямок звідти надходять тривожні новини. Зокрема, боєць третьої окремої штурмової бригади повідомляє, що українські військові залишили Новогрудівку. Захисник із позивним дацем зазначив, що росіяни стали ближчими до Покровська. Також піджимають фронт біля Турецького. Також є інформація. Ну, от, зокрема, про це пише народний депутат Олексій Гончаренко. Він каже, що не розуміє, який план у Сирського, але виглядає все критично та катастрофічно. Біля Покровська дорога на Дніпро буде відкрита. Роман Григорович, що ми там у результаті маємо? Ну тобто, чи зупинимо ми там ворога біля Покровська, чи все ж таки ворог, якщо там прорветься, то матиме шанси піти і далі, так? Як ну, вже стоїть мова про Дніпро. І як ми тут можемо допомогти наразі нашим захисникам? Ну, якщо Гончаєнко туди на цю дорогу поставить, Росіяни там не пройдуть сто 100%. От, от на 100%, вони навіть в ту сторону дивитися вже. Ну, а если серьезно, ну, вот эти апокалиптические сценарии для Днепра, для Павлограда, для Запорожья, ну, вот не стоит их в этом году даже проговаривать. <соспорожие> Россиянам до, до Днепра, как до Киева рачки, ну, вот поверьте. Почему? Потому что э, у них, да, у них получился оперативный прорыв. Это так называемый оперативный прорыв. Глубина около 50 километров. С Донецка до Покровска там 55 по прямой, но ну, они, пусть очередительно двигались, под покров с километров 50, грубо там, с если считать. Но этот оперативный прорыв проблема в флангах. Они сейчас спохватились, наконец, начали пытаться, по крайней мере, расширять фланги, даже не укреплять их. Их смысла нет укреплять на данном этапе, так как он узкий, узкий этот прорыв. Они начали его расширять, выходят, вот сейчас для нас опасность очень большая, даже не так движение на покров, как на юг они начали двигаться в сторону трасса, они уже трассу пересекли в Покровск, Курахова, извините, Покровск, Карловка, Донецк. Вот на эту трассу. Там проблема нашего Карловского гарнизона возникает сейчас на данный момент. И россияне, вот движение у них получается на юг. С этого пятачка Черетинского они зашли уже по высотам, зашли за Карловский за Карловское водохранилище и пытаются опуститься на юг, ну, сдвинуться на юг, перерезать полностью снабжение Карловского гарнизона. Вот эта проблема на данный момент. До Покровска им еще, ну, я думаю, ну, с декаду, может быть, неделю-две двигаться. Они подойдут к Покровску, там уже понятно, что подойдут. Упрутся в Покровск, упрутся в Димитров, упрутся в Мироноград. И дальше им придется эти города ну, срывать. Они сходу их не возьмут, конечно. Срывать как Бахмут. То есть примерно Маринку, Бахмут, Часовьяр, Торецк. Вот они будут возиться примерно с этими городами. Как вот с этими тремя, которые я назвал. Это будет долго. Это будет не один месяц. Но города, ну можно так сказать, их наше военно-политическое руководство так, приговорило к полному уничтожению. Вот таким действием дали прорваться россиянам практически сдали эту часть Донбасса. Хотя еще до сих пор на данный момент есть возможность этот оперативный прорыв срезать на уровне как раз этих высот Карловских, Карловского водохранилища и высот, которые находятся западнее Карловского водохранилища. У нас до сих пор сохраняется эта возможность. Она вот ровно столько, сколько россияне будут двигаться к Покровску, ровно столько у нас будет эта возможность. Когда они упрутся в Покровск, Упрутся, они там у, начнут определенные операции уже по окапыванию, по выходу на границу восточную покровска. Тогда у них будет достаточно сил, средств, чтобы расширить планки до, таких, до такой степени, что не будет уже смысла их срезать. То есть вот это вот у нас еще там неделя, полторы, две может быть есть времени на срезание этой головы российской, которая двинулась по покровска но даже если этого ничего не произойдет, вот российские российская группировка уперется в покров, начнет его перемалывать, то есть все эти процессы не затянутся до следующего года, до это до весны не раньше. Осень, весна, вернее осень, зима, вот где-то до весны. Вот только после этого у них им надо будет расширить это вклинение расширить ну, по, по серьезному, до градусов хотя бы 90 градусов по, по заходу на Покровск. А там еще Кураховский гарнизон по югу, там еще угледарский гарнизон. Так их надо тоже перемолоть. Это очень сложно, практически нереально. По северу разворачивать, та же самая картина у Круцов-Константиновку, дальше по, по северу Доброполье, там тоже нереально, там довольно-таки серьезная местность для прохода. Потому то, что Гончаренко наговорил, это можно будет говорить после того, как произойдет все, связанное с Покровском, это только на следующий год, зима, весна, но это еще полгода, это даже больше полгода, это много воды утечет, я думаю, вопросы с этим Покровским направлением мы решим. Потому ну вот нечего людей пугать, и Гончаренко, и всем остальным вот этим этими сказками, про рассказками, там прямая дорога, да прямая дорога, там во все стороны везде прямые дороги, а причем тут прямая дорога или косая дорога. А войска идут по -по -по да, даже сверху вниз легче, по прямой дороге сложнее. Вот у них по прямой, они сейчас выходят на прямую дорогу. Нас они с высот сбрасывают, они сверху вниз идут. То есть мы катимся, получается, до горизонта. И вот они тоже выйдут на горизонт. Так, по, по, поводу горизонтальных движений, они будут намного проще для нас, чем для россиян, так как они, они сейчас у нас с высо... очеретинская и... Очеретинская высота, это же Авдеевская высота, и вот мы до сих пор идем вниз, получается, где-то к Покровску, там уже будет действительно какие-то горизонтальные моменты, но опять они связаны с чем, там довольно-таки серьез... серьезные есть половодные реки, которые там, почему горизонт? И там даже трасса с Покровска поднята над поверхностью на несколько метров, там, там весной заливает довольно-таки серьезное зеркало воды, и там, там очень сложно, допустим, как-то проходить. Потому там есть за что зацепиться и есть как их перекрыть. Но это, это следующий год, не раньше, давайте голову не забивать этим себе. А в этом году у нас есть еще реальная возможность отсечь эту голову российскую, которая пошла на Покровск. А если этого не получится по разным причинам, то упереться в Покровске. И понятно, что Покровск пойдет в этом смысле на заклане, там его уже ничего не останется. Но Покровский гарнизон, он, ну, вернее, Покровский, агломерация Покровская, она удержит россиян. Я дякую вам за ясно, Нян, Давайте руку. Багатись далі нашими ефірами росіяни і сьогодні атакували мирні міста України, все, як ви говорили вчора у нашому самоспільному ефірі. Сьогодні, щоправда, вони випустили менше ракет та шахетів з вашої точки зору, Роман Георович, ну розділили вони на два дні цю атаку. Чи можна говорити про те, що ну, це ще не кінець, що може бути ще одна атака, так, з вашої точки зору? І от видання ВЕЛ пише навіть про те, що Путін таким чином хоче довести ситуацію в Україні до повного блекауту, тобто особливості цієї атаки, і от подальші ваші прогнози. Ну, они выкололись по полной в первой атаке, то есть больше 200, ну, сейчас уже можно говорить, там, 127 ракет, 109 шахедов, ну, пусть там что-то, может быть, не учли, это 130 ракет, 110 шахедов, примерно так, то есть 200, под, под 250 летательных аппаратов, там еще были кучи беспилотников, разведчиков, которые там где-то сбили, кто-то ушел, ну, то есть где-то четверть, ну, до четверть тысячи, 250 где-то летательных аппаратов примерно, больше 200 мы сбили. То есть Путин как раз вот эта вся атака, она, и они выкладывались в нее. Они, они ее готовили где-то с месяц, не меньше. И именно готовили где-то под 24 число, может быть, Моди там им чуть перенес этот удар. На, на понедельник мы почему-то да, и говорили, что 3-4 дня, не, не 24, при прибавке еще понедельник, кто вот они в понедельник, вторник и отработали. Основная атака была на понедельник да, дополнительные, так сказать, может быть, контрольные некоторые уже выстрелы, и сбросы они уже провели во вторник. То есть она чуть была поменьше, дуплетная атака. Сейчас у россиян будет такой период подготовки к следующей атаке. Если, допустим, несколько десятков ракет, опять же, у них ракет сейчас достаточно, чтобы вот таких атак ну, чуть ли не каждый день отправлять. Вопрос почем? Здесь же дело не в ракетах и не в количествах шахетов. А вопрос в цели указаний. И надо понимать, по чем бить. А вот подготовка, разведка до разведка, подготовка маршрутов, исходя из той карты, которую они сняли, там же висели беспилотники, разведчики не просто так. Они снимали, где стоят наши зенитно-ракетные комплексы, где расположены средства там, перехвата РТВ, локаторы радиотехнических войск, как взлетали самолеты, как работал алгоритм действий ПВО, это весь процесс, который аналитики должны переработать, дальше дать определенные рекомендации, они должны попасть на столы маршрутизаторов, которые опять с подкрепленными под, знаниями опять по целям должны все это свести вместе, то есть для следующей атаки у них реальные, то есть толковые атаки, им надо где-то около месяца, вот если такая же самая. Но атаку там с нескольких десятков ракет они могут сегодня вечером еще раз э, организовать, тем более по старым маршрутам, просто перенести те же самые данные э, в следующие ракеты, которые там куда-то не дошли, они могут это определить и запустить и в эту ночь. Но это не будет атака в сотни ракет. Ну, то есть, а в десятки, э, ну, два-три десятка, полтора-два десятка ракет они могут организовать каждый день вообще без проблем. То есть это для них уже рабочая цифра. Как шахедов у них 30 шахедов в сутки, это вообще не проблема. Они их производят где-то столько, и они тут же их отправляют. Там целый такой процесс уже, конвейер на, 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 настроен. Та же самая картина и с ракетами. Они могут это делать. Может быть, там не будут использовать в большом количестве калибры, а здесь есть моменты. Ну вот Х-101, допустим, Ту-95, они с больших дальностей их запускают. Искандеры дальности тоже большие, под 500 километров могут отправить. Ракеты воздушного базирования типа Х-59, Х-69, тем более, которые могут идти под телеуправлением, летчиками вести эти ракеты, они могут делать это каждый день. Потому нам не надо сейчас ждать какой-то большой там атаки. Вот она была. То есть это вот такая, как на Новый год примерно. Они уже ее организовали, они уже в нее вложились, выдохнули. А дальше пойдет рутинная работа для российских войск в этом смысле. И дальше они будут так точечно пытаться добивать те разведанные или доразведанные точки, по которым у них не получилось в этот раз пройти. Но вот смотрите, если они отправили больше 200 целей, больше 200 летательных аппаратов, значит у них как минимум было около сотни целей. Около сотни целей. Часть целей была поражена однозначно, но большая часть наша ПВО прикрыла, очень хорошо отработала наша противовоздушная оборона, я вам скажу, как ключик истребитель очень хорошо отработала здесь можно похвалить вот тут как раз Олещука можно похвалить вот он в этом профессионал он профи в обороне а профи именно в ПВО то есть противовоздушная оборона это его я сколько про, про него говорил это относилось к авиации то есть человек не авиатор как раз по авиации надо выводить полностью новый вид войск восстанавливать военно-воздушные силы создавать целое управление Вернее, управление вид войск ВВС и отделять их от противовоздушной обороны, это два разных вида войск, два разных оптимальный вариант это должны быть вот как они были до 2004 года, их зря объединили. Я как-то уже говорил, это, это было сделано. Я так думаю, с, с, под, с подачи нашего противника. Тогда именно при таком объединении, когда ПВОшник начинает руководить именно истребителем, ну, то есть авиацией как таковой, а не, не противовоздушной обороной, не использованием ПВО, истребителей в качестве ПВО, тогда толку не будет. Истребителями это оружие нападения. Истребители, штурмовики, бомбардировщики, это все оружие нападения. Они никак не коррелируются с обороной как таковой. Там, надо своя, там нужно свое командование.